Почти 1500 лет на просторах Центральной Америки возвышались величественные каменные пирамиды, резные храмы и огромные города, построенные загадочным народом майя. Они создали сложную письменность, мастерски вели астрономические наблюдения и разрабатывали календарь, который удивляет ученых до сих пор. В городе Тикаль когда-то кипела жизнь. По широким площадям шагали жрецы, художники украшали стены яркими фресками, а правители устраивали грандиозные церемонии, собирая толпы жителей. Население уже в начале 7 века достигало около сотни тысяч человек, и по ночам город горел сотнями факелов. Но к концу 9 столетия в этих же городах наступила гробовая тишина. Площади пустели, здания разрушались, а написанные на камнях иероглифы покрывались мхом. Практически все крупнейшие города южных майя были заброшены за очень короткий срок. Археологи находят следы спешки. Строительные проекты брошены, запасы кукурузы истощены, многие скульптуры повреждены. Некоторые дома указывают на голод. Кости животных исчезают со стоянок, а поодаль находят массовые захоронения с признаками насильственной смерти. Письменные источники того времени замолкают, не давая ни единой подсказки, что стало причиной загадочного краха. Климатологи обнаружили кольца деревьев с признаками засухи, совпадающими с последними годами расцвета майя. Водохранилища в Тикале пересыхают, а системы ирригации оказываются заброшенными и сломанными. Между городами вспыхивают жестокие войны за контроль над истощающимися ресурсами. Когда-то союзные царства обрушивают друг на друга армии, и по всей области растут оборонительные стены. Легенды потомков майя хранят воспоминания о днях огня и бездождя, когда на поля не падало ни капли влаги, а голод уносил жизни целых семей. Однажды, проснувшись среди руин некогда шумных городов, майя отправились вглубь джунглей, оставив загадку своего исчезновения на каменных стелах. Но объяснения ученых не дают полного ответа. Ведь почему такая развитая цивилизация не смогла справиться с испытаниями времени? От разгадки майя внимание переносится к другой исчезнувшей культуре, оставившей после себя еще более молчаливые руины. Когда-то на просторах нынешнего Пакистана и северо-западной Индии раскинулись хорошо спланированные города, о которых тысячи лет никто ничего не знал. Хараппа и Мохенджо-Даро были настоящими мегаполисами бронзового века, где улицы пересекались под прямым углом, а дома имели собственные колодцы и дренажные системы. Горожане ежедневно пользовались туалетами, канализацией и даже банями, что было редкостью для той эпохи. На центральных площадях находились зернохранилища размером с футбольное поле, а ремесленники работали в мастерских, изготавливая украшения из сердолика, бронзы и золота. Почтовые глиняные печати позволяли торговать с далекой Месопотамией и Египтом, а по улицам плыли повозки, запряженные быками. В известных руинах найдено мало оружия. Судя по всему, насилие и войны здесь были редки, а жители больше полагались на торговлю и ремесло. Около начала 2-го тысячелетия до нашей эры жилые кварталы внезапно опустели. Крыши разрушались, колодцы заиливались, а улицы покрывались слоем пыли, словно все население покинуло свои дома разом. Археологи нашли признаки постепенного истощения почв и засух, когда воды великой реки Инд становилось все меньше. Следы на глиняных стенах указывают на сильные наводнения, которые разрушали кварталы, смывая дома и мастерские. А между домами постепенно накапливались следы мусора, как будто жители теряли контроль над городским хозяйством. К этому добавились загадочные следы внезапного ухода. В некоторых домах так и остались лежать украшения, орудия труда и керамика, а в городской канализации найдено много человеческих костей, как будто люди гибли при попытке бегства. Столкнувшись с переменой русла реки, засухой и, возможно, новым нашествием народов с запада, население тысячи храмов и домов просто исчезло. О письменности харапцев до сих пор почти ничего не известно. На плотно запечатанных печатях сохранились лишь короткие символы и рисунки. Зачем были оставлены дома, хранилища и колодцы, и куда ушли тысячи людей, так и осталось загадкой. Но когда пески пустыни начали скрывать развалины Хараппы, далеко на другом конце света уже появлялись свои острова-призраки, которым было суждено поделиться похожей судьбой. Когда мореплаватели из Европы впервые высадились на острове Пасхи в апреле 1722 года, они были потрясены видом гигантских каменных статуй, известных как Мо-Аи, стоящих в линию вдоль побережья. На острове площадью всего около 64 квадратных миль стояли сотни этих колоссов, некоторые высотой до 35 футов и весом свыше 80 тонн. Но еще больше удивления вызвала почти полная тишина. Население острова составляло лишь несколько сотен человек, живших в скромных хижинах
хижинах среди руин, не имеющих ни большого флота, ни развитых технологий. Археологические исследования показывают, что когда-то, примерно с 11 по 15 столетие, на Рапа-Нуи процветала сложная культура, способная воздвигать и транспортировать эти гигантские изваяния без металлов и крупных животных. Поля были расчерчены сотнями каменных оград для выращивания сладкого картофеля и таро. В прорезанных кратерах выращивали урожай, а вокруг всей береговой линии возвели десятки каменных платформ Аху, на которых возвышались ряды Моаи. Однако к 16 столетию здесь начались неожиданные перемены. Раскопки показывают, что леса, когда-то покрывавшие большую часть острова, исчезли. Древесина использовалась для постройки приспособлений и транспортировки статуй. Пыльные слои на почве указывают на сильную эрозию, а обнаруженные останки крыс полинезийских пород указывают, что грызуны быстро уничтожили семена местных пальм, мешая их восстановлению. Почвы истощаются, урожаи падают, а археологи находят признаки массового голода и конфликтов. Кости погибших покоятся в расщелинах скал, а на самих Моаи замечены следы преднамеренного разрушения. Письменные источники островитян, сохранившиеся в виде ронга-ронга, редкой системы резьбы по дереву, оказались нерасшифрованными. Никто не знает достоверно, что произошло. Лишь устные предания рассказывают о междоусобных войнах между кланами и эпохе разрушения Моаи, когда статуи вместо предмета поклонения стали символом упадка. Некоторые исследователи считают, что часть выживших отправилась на плота к другим островам, другие находят следы принесения человеческих жертв в отчаянной попытке вернуть былое величие. Когда европейцы прибыли сюда, они уже нашли обезлюдевший остров, где высились падшие великаны и остатки некогда сложной системы каналов и полей. Никто из оставшихся жителей не помнил, как доставляли и возводили Моаи, а в пещерах охранялись последние крошки знаний о прошлом. Тайна исчезновения жителей Рапа-Нуи до сих пор окружена догадками, но руины, рассредоточенные по скалистым холмам, напоминают о внезапности и почти полном забвении некогда выдающейся культуры. И все же, следом за этим островом-призраком, археологи снова задаются вопросом, как столь мощные общества могли исчезнуть почти бесследно, оставив после себя лишь немые свидетельства на камне, среди которых прячутся еще не все раскрытые тайны. Когда разговор заходит о величии древних империй, трудно не вспомнить Ангкор-Ват, скрытый среди джунглей нынешней Камбоджи. Эти каменные башни, вырастающие над влажными зарослями, когда-то венчали столицу могущественной Кхмерской империи. С середины 12 столетия здесь возводили храмы, мостовые и сложные водохранилища, каждая из которых поражала своим размахом. Длина главной галереи Ангкор-Вата превышала 1000 футов, а стены были сплошь покрыты рельефами и танцующими апсарами, каждая из которых уникально и имеет собственное выражение лица. На рассвете каменные львы охраняли широкие мостовые, по которым текли толпы паломников и ремесленников. Огромные оросительные каналы и пруды позволяли собирать рис даже в самые засушливые месяцы. Внутри храмов царили ароматы благовоний, звучали молитвы жрецов, а на рынках продавали специи, шелк и оружие из умело выкованной стали. К 12 столетию население столицы достигало, по оценкам, свыше полумиллиона человек, больше, чем в любом европейском городе той эпохи. Однако уже к началу 15 столетия эти улицы постепенно опустели, мостовые зарастали травой, водоемы заиливались, а здания начали покрываться корнями баньянов и пленками мха. Хроники кхмерских летописцев вдруг становятся скупыми, в них мелькают упоминания о вторжениях воинственных соседей из Сиама, разрушении дамб и массовых голодах. Археологические слои фиксируют следы хаотичного ремонта. Целые храмы перестраивают на скорую руку, старые каналы засыпают вместо того, чтобы чистить. В руинах находят обломки оружия, а в камерах храмов захоронения с признаками насильственной смерти. Исследования грунта показывают резкие колебания уровня воды в прудах. Вероятно, климатические изменения или ошибки в управлении ирригацией привели к засолению и заболачиванию почв. Рядом с глиняными сосудами археологи извлекают обугленные зерна риса, признак неурожая и попыток спастись от голода. Широко распространены монеты и украшения, оставленные в спешке, а на стенах последних построек встречаются мрачные надписи молитв, написанные уже в панике. Несмотря на все попытки удержать город, кхмеры, кажется, покидали Ангкор-Ват постепенно. Сначала эмигрировали ремесленники и торговцы, затем ушли жрецы, а последними остались стражи храмов. Через сотни лет путешественники из Франции и Британии с трудом пробирались через завалы лиан и корней, чтобы впервые увидеть это каменное чудо. Древние колодцы были заполнены илом, мосты
проломились под тяжестью времени, а сами жители близлежащих деревень уже не помнили, кто и зачем построил эти гигантские храмы. Секреты исчезновения кхмерской столицы до сих пор остаются неразгаданными. Одни ученые винят смену русел рек и разрушение дамб, другие — войны и политический хаос, но все сходятся в одном: Анкор-Ват стал молчаливым памятником гибели некогда великого города. И пока корни деревьев продолжают оплетать каменные башни, еще одна великая культура оставляет после себя лишь загадки на скалистых плато Америки, где ветры свистят над безмолвными руинами, а следы исчезнувших людей до сих пор можно заметить между расщелинами и крутыми утесами. Следы забытого народа в скалах Америки по плато Чако, где застывшие скалы штата Нью-Мексико хранят отголоски загадочных народов, разбросаны десятки заброшенных поселений, пебло, выдолбленных прямо в красном камне. Именно здесь на протяжении более чем 500 лет жили анасази, умело приспосабливаясь к суровой пустыне. Их дома были многоэтажными, с сотнями комнат, а по стенам проходили сложные вентиляционные каналы. В так называемом Великом доме Пьюбло Бонито, протяженность фасада которого превышала 450 футов, находили расписанные глиняные сосуды, бирюзовые украшения и кукурузные початки, тщательно хранимые в каменных кладовых. Анасази строили скрытые тропы, соединявшие поселения между собой на десятки миль, а вода собиралась с помощью специальных резервуаров, где каждый галлон был на счету. Поселения словно прятались среди каньонов, а окна часто выходили к восходу солнца, чтобы ловить первые лучи. В глубинах скал находили и таинственные ритуальные помещения, кивы, куда спускались по узким деревянным лестницам для проведения церемоний. Однако ближе к концам 12 и 13 столетий на плато Чако нарастает тревога. В раскопках появляются следы массового строительства оборонительных сооружений, а кромки обрывов усыпаны обломками оружия и стрел. Археологи фиксируют резкое сокращение остатков кукурузы, а кости животных становятся редкостью. В домах обнаруживаются признаки поспешного ухода: разбитые сосуды, недоеденные запасы, детские игрушки, брошенные на глиняных полах. Следы пожаров охватывают сразу несколько пебло, некоторые стены даже снесены вручную, чтобы не дать врагу укрыться в жилище. На каменных стенах встречаются загадочные рисунки, изображения кошек, змей, человеческих фигур с оружием. Исследования древесных колец местных деревьев показывают, что эти места одновременно страдали от длительных засух. От 80 до 90 лет почти не выпадало осадков. Истощенные урожаем, люди переходили к новым, более труднодоступным скалам, строили укрепленные деревни-пещеры на высоте сотен футов. Здесь стены покрыты сажей от многочисленных костров, а у входов сохранились заплесневелые корзины с обугленными остатками зерна. К началу 14 столетия большинство поселений внезапно пустеет, как будто все жители пакуют вещи и исчезают в одночасье. Кости, найденные среди руин, порой имеют следы риски. Одни ученые видят признаки ритуального каннибализма, другие — отчаянной борьбы за выживание. Последние следы анасази ведут к югу и востоку. Часть потомков смешалась с другими племенами, а часть продолжила возводить новые жилища вдоль рек Аризоны и Нью-Мексико. Когда исследователи из Европы впервые оказались на этих скалистых плато, они обнаружили лишь пустые дома, обветренные алтари и потускневшие наскальные рисунки. Ни единого письменного свидетельства не осталось о том, куда ушел этот упорный и сметливый народ. Тайна исчезновения анасази до сих пор не раскрыта и заставляет археологов возвращаться в лабиринты утесов, где каждая находка — еще один кусочек огромной головоломки. Но даже среди этих суровых пейзажей есть легенды о других, еще более древних землях, которые исчезли не только с лица земли, но и с самих карт. И вот среди всех тайн исчезнувших цивилизаций особое место занимает загадка Атлантиды. Уже более 2000 это имя вызывает споры, поиски и даже целые экспедиции. Первое упоминание Атлантиды принадлежит Платону. Он утверждал, что за геркулесовыми столбами лежал огромный остров, населяемый народом, обладавшим несметными богатствами и высокими технологиями. По его словам, жители Атлантиды строили дворцы и храмы из красного, черного и белого камня, украшали стены медью и золотом, а в портах стояли сотни кораблей и военных колесниц. На полях острова собирали урожаи дважды в год, а широкие каналы наполнялись чистейшей водой из гор. Но, согласно древним рассказам, высокомерие и жадность жителей привели к их гибели. За одну ужасную ночь остров опустился в глубины моря, скрыв навсегда следы процветающей цивилизации. С тех пор следы Атлантиды искали по всему миру: в Атлантическом океане, у берегов Испании, на дне Карибского моря, даже в пустынях Сахары.
В 19 столетии появились теории о затонувших городах на Багамах. В 20 столетии экспедиции исследовали необъяснимые руины в Средиземноморье. А в начале 21 столетия гидролокаторы фиксировали аномалии на дне Атлантики, похожие на огромные прямоугольники. Некоторые исследователи указывают на древние города критской цивилизации минойцев. Раскопки в Кноссе и Фесте обнаружили дворцы, схожие с описаниями Платона, а вулкан на острове Санторини однажды уничтожил целое поселение, покрыв его толстым слоем пепла. Эта катастрофа датируется серединой второго тысячелетия до нашей эры и известна своими разрушительными цунами. Остальные теории отсылают к загадочным структурам на дне у берегов Кубы. Фото и видео показывают правильные геометрические блоки, но ни одна экспедиция не принесла доказательств существования Великой Атлантиды. Несмотря на это, идея исчезнувшего материка снова будоражит умы, когда современные археологи открывают затонувшие города, затопленные последствиями подъема уровня океана. В древних мифах народов Америки, Европы и Африки встречаются похожие истории о земле, исчезнувшей под водой в один миг, и целых народах, сметенных катастрофой. И пока ученые спорят, был ли остров Атлантов выдумкой, предупреждением или реальным местом, сама легенда продолжает вдохновлять поиски и новые открытия. Неизвестно, найдется ли когда-нибудь доказательство существования Атлантиды, но ее история словно тень скользит между строками древних текстов и мотивирует все новые поколения не только исследовать прошлое, но и внимательно относиться к тем сигналам, которые природа и история оставляют вокруг нас. Именно здесь начинается поиск главных уроков, которые можно извлечь из исчезновения когда-то величественных цивилизаций. Пока археологи раскрывают подробности загадочного исчезновения Атлантиды, майя, анасазий и харапцев, на поверхности вырисовывается нечто тревожное, повторяющиеся сценарии, которые современный мир легко может недооценить. Древние мегаполисы строили сложные системы водоснабжения, полагались на монокультуры земледелия и возводили запутанные сети дорог и каналов. Когда наступали годы засухи, как в джунглях Майя или на плато Чако, сразу рушилась вся цепочка. Сотни тысяч людей оказывались без доступа к воде или пропитанию, и города быстро пустели, оставляя за собой лишь беспорядочно брошенные дома и исчерпанные поля. Такие крахи редко происходили внезапно. В Инской долине сначала истощались почвы, из-за перемещения реки Ин стал недоступен привычный источник воды, а на улицах накапливался мусор. Население покидало города не потому, что не замечало надвигающейся беды, а потому, что не успевало реагировать на цепочку изменений. В Анкор-Вате в последние десятилетия перед запустением Кхмеры в панике ремонтировали дамбы, засыпали старые каналы, отчаянно пытаясь вернуть контроль над разрушающейся инфраструктурой, но климатические сдвиги и войны оказались сильнее. На Рапа-Нуи жители настолько истощили остров, вырубив почти каждый клок леса, что к моменту засухи и нашествия крыс уже не осталось ресурсов для восстановления экосистемы. Конфликты за последние уцелевшие поля, как на острове Пасхи, и массовое переселение, как у Анасази, сопровождались не только борьбой за выживание, но и потерей культурных знаний. Письменность Ронга-Ронга канула в лету, а секреты ирригации исчезли вместе с мастерами. Анализ обломков, остатков пищи и записей на камнях показывает схожие признаки. Резко увеличивается количество костей с признаками насилия, сломы оросительных сооружений и рост массовых захоронений. Археологи фиксируют следы миграции целых народов, когда остатки некогда могущественных империй растворяются среди соседних культур, и большинство уникальных знаний исчезает навсегда. Современные исследователи применяют данные датировки древесных колец, спутниковые снимки и химический анализ почв, чтобы показать, достаточно одного изменившегося звена воды, урожая, климата или торговли, чтобы огромная система начала разрушаться лавинообразно. Но важно то, что большинство этих цивилизаций на пике развития считали себя неуязвимыми и даже в последние десятилетия строили роскошные храмы, дорожные сети и новые дворцы. Завершая наше путешествие по исчезнувшим мирам, видно, что за каменными руинами, молчаливыми стенами и тайнами затонувших городов кроются вполне реальные предупреждения. Успех и процветание не делают культуру бессмертной, а слабые места становятся заметны слишком поздно, когда путь назад уже отрезан. Очевидно, что уроки этих катастроф не только принадлежат прошлому, они запечатлены в каждом заброшенном городе, где между стенами до сих пор слышен слабый отголосок тех, кто не успел спасти свой мир.